Нет в России семьи такой, где б не памятен был свой герой, и глаза молодых солдат с фотографий увядших глядят. Этот взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя ни солгать, ни обмануть, ни с пути свернуть. Ветеран, боец бывалый, повидал за жизнь мало. Он с отвагой в бою защищал страну свою. День Победы засверкали, на груди его медали. На груди его медали медсестрой сочетали.